ноября состоялась отчетная конференция об основе реализации инвалидов, труда и погибших на производстве мир. На этой конференции был заслушан отчет председателя Бабкова Александра о проделанной работе за целый год. По итогам отчета были сделаны выводы, были обсуждения, были разные мнения, но большинство, а большинство это единогласно, было, было, принято решение о том, что организация работала, она дееспособна и является самой активной в данный момент на Украине. Поэтому намечены планы работы на следующий год. У нас есть очень большие задачи, которые не выполнены, мы обещали людям выполнить. Это осовременение пенсии, это пересчет регрессных выплат и тому подобное. Потому что главной задачей стоит это защита прав и социальных гарантий инвалидов труда. Мы будем следовать этим принципам, насколько хватит сил, будем объединять людей и добиваться наших прав. 35 делегатов, которые были избраны на данную конференцию со всех городов Днепропетровской области, вносили свои предложения. Были очень жаркие дискуссии по оценке работы, работы, о том, каким образом нужно работать, каким образом нужно привлекать новые организации. Потому что мы знаем, есть у нас Кривой Рог, где состоит 12 с лишним тысяч инвалидов труда на учете. Организация очень слабая, люди не имеют информации. Поэтому было принято решение в декабре месяце съездить активом областной организации МИР в город Кривой Рог для того, чтобы встретиться с людьми, инвалидами труда, рассказать о проделанной работе, рассказать о том, чем мы занимаемся, чем занимается организация, какие у нас есть планы. И мы это сделаем, я думаю, в первое выполнение декабря с выездом в город Кривой Рог. На этом были подведены итоги. Было внесено предложение, что взять под контроль те два обещания, те два требования, которые есть в Министерстве социальной политики, об их выполнении. Не спускать, как говорится, глаз, контролировать чиновников самого высшего уровня. И в случае невыполнения, хотя они дали честное слово, глядя в глаза, что все наши требования будут выполнены, при невыполнении опять у нас есть методы, это прибегать к самым радикальным мерам. То есть объединять людей, вывозить в город Киев и требовать выполнения этих обещаний. Навіки залишиться в пам'яті народу 600-кілометровий піший похід шахтарів західного Донбасу на Київ у травні червні 1998 року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна на Ізломі та точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтеся за електронною адресою npt-tere або ж за телефоном 095 347 72 71 із 10 до 17 години. Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захід трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців. Вона стала авангардом. Боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітини на площах шахтарських міст. Згадайте, 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих західного Донбасу та всієї.